Вы откуда? Ну, извини. Привет. Здравствуйте. Добрый вечер. Вы откуда? Крым. Крым, да. А вы? А я Ивано-Франковская область, районный центр Пропюнкевич. Ивано-Франкиевск, знаем такую область, знаменитую. А чем, чем вы думаете, у нас знаменита? Все, зрозумево. я Я сразумил, сразумил. Смотрел блогера Енот, диверсант, знаете такого? Ага, и что? No, the concila is programma. Минута молчання була. Ага. Как у вас? в Ну, ми настрій є, піднятий, Робимо, як сказав, внутрішній валовий продукт Російської Федерації, денацифікацію, демілітаризацію. Народ. Ну, є десь такі деякі грішки, але так у цілому народ ненависть зростає з каждым днем. Ну так, да. А вы что думаете? А я думаю, как Бог думает. Ага, Бог думает. А мы, значит, с вами не думаем. Почему? Нет, я не то неправильно сказал. Я думаю так, как Господь Бог сказал. А как сказал Господь Бог? А Бог когда-то сказал такой закон, который мало даже верующие знают, а где, он, где он коротко написал проклят всякий, нарушивший границу соседа своего. И весь народ скажет аминь. Мудро, разумно, я с вас поддерживаю. Э -э -э можете вы меня в прямом эфире, Дит Микола. Извините, не расслышал. Кажу, поддерживаю вас, и вы у меня в, в прямом эфире, в канале Дит Микола. Ясно. Найдем вас, дед Николай. Да, я лишних питаний вам задавать не буду, по-после, не буду. Сразу слать. Боже мой. Я Бог. просто... Добрый вечер, дед Добрый вечер. Слушай, Добрый... а можно так, так с тобой пообщаться? Но только, чтобы хорошо. ты не матерился. Да, хорошо. хорошо. И не о войне. Теперь. Не, ну как раз о войне. Ну как бы мы, мы будем сами как бы политики. Вас двое а, ну, нач... делают все. Ну, хорошо, да. я один. Вот хотел бы вас спросить, вот так как молодых, вас как зовут? Э -э, Сергей. Сергей, меня Мекор. Вот, Сергей, вот слушай, вот хотел бы тебя спросить, вот как ты думаешь, как ты думаешь, что происходит, ну, как на фронте, как дела? Вот кто проигрывает, кто проигрывает, как ты. Ты же как молодой, ты должен за этим интересоваться. Ты же, я смотрю, у тебя вот это э, флаг, флаг, да, или знамя. Бело-синий красный. Не, у меня не флаг, видите? Ну не... только что был, как? А, так это флаг области. Это флаг области. Нет, это не тот, а другой был. А, вот, вот этот? Да. Может, может... Кстати, Но, хочу флаг, спросить: да. а ты знаешь, а ты знаешь, в каком году вот этот флаг, который бело-синий красный, Гитлер в каком году, как бы сказать, привел его к действию? Гитлер? Да. А с чего есть какой-то история? Мы не знаем, но на данный момент есть какой-то история. Ну, я вам, скажу, факт. я вам скажу: у декабре 1943 года лично Гитлер утвердил вот этот факт э -э -э, армии Власову. Подождите, можно вас спросить? Так а, а мы не должны знать, потому что мы не Ну русские. я понял, что вы не должны знать, да, вы не должны знать. Кстати, вы. Нет, нет, но... не том, что мы не Подождите, русские. я ага, Так ага. мы не русские. Что? Мы не русские, мы жили под украинским Ну уж мы договорились с а да. ты опять же уважение. Хорошо, но мы жили. Мы жили под Я украинским знаю. флагом, но Я мы жили под русским. Не а? важно под каким ты. флагом жил. Я хочу узнать этот исторический факт. Ну вот это давай mm -hmm. вот, вот друга зовут вот из исторической, Ну ты кстати, поищи. Вот как ты думаешь, вот власов с каким знаменем вот с флагом шел на, на Роа, русская освободительная армия и воевал против Сталина? С каким флагом? Подождите, а как вот можно спросить, вот как если вот я знаю флаг нацистской Германии, знаю флаг Советского Союза, а как тогда Гитлер мог вести этот русский флаг в СССР? Ну это же я же говорю, армия РОА, русская освободительная армия власти.